вроде бы все целое, ничего не треснуло. Мешочки, они реально спасают от влаги и, в принципе, от треска ягод. И такое окольцевание получается у плодоножки. Есть трещина, короче, потрескался. И вот здесь я уже часть снял. Вот, смотрите, везде треск. Даже гниль пошла. Вот так вот. Целых 10 брикс. Офигеть. Просто красота. Уложил в горизонт. В горизонте лоза тоже должна лучше вызревать. На взрослых кустах, если не вызревает лоза, то я беру именно побеги, которые будут плодоносить в следующем году. Я их вот так вот горизонтально. Всем привет. 16 сентября 2023 года. Урожай винограда почти уже весь снят. Остались буквально остатки роскоши. Тут буквально пару гроздочек, там пару гроздочек. Надежда ранняя. Аркадий несколько штучек оставил на покушать. Остальное раздал, где-то продал. Пару сигналочек вот осталось сегодня. Я их буду дегустировать. Это Нельсон и дынька. Держал до победы. Самбо. Буквально 3 гроздочки осталось. Одна гроздочка Каталонии. Она вообще пользуется спросом. Кстати, сейчас глянем насчет треска ягод, потому что были дожди. Сейчас проверим. Сниму мешочек, посмотрим. Ну, вроде бы все целое, ничего не треснуло. Мешочки, они реально спасают от влаги и, в принципе, от треска ягод, когда уже сахара много. В общем, у нее здесь такое окольцевание получается у плодоножки. Ну, здесь вроде бы все неплохо. Сейчас пойдем дубовский посмотрим. Вот тот трескун, так трескун. Дубовский, как видите, тоже в мешочках. Ну вот, смотрите, снял один мешочек. Есть трещина, есть трещина, есть трещина. Короче, потрескался. И вот здесь я уже часть снял. Вот, смотрите, везде треск. И даже гниль пошла. Вот так вот. На прошлых выходных я мерил брикс. Угадайте, сколько? Целых 10 брикс. Но сейчас я вот, кстати, попробовал. Ягодка сладкая. Надо будет замерить, сколько она сейчас сахара набрала. Ну, если честно, нет, меня он не устраивает. Во-первых, он у нас вызревает, ягода созревает плохо, потому что обычно каждый год не набирала сахара. Этот самый теплый год, самый теплый. Но вот она к середине сентября еле-еле натянула, и то неизвестно, какой сахар. Ну, давайте, кстати, померяю ради хохмы. Взял рефрактометр, сейчас замеряем сахар. Ну, у верхней ягоды, конечно. Среднюю, наверное, бесполезно. Короче, они все практически уже треснули. Ну, ладно, вот возьму самую крупную, чтобы уже так наверняка было. Сейчас мы замеряем сахарочек. Ну, не знаю, за неделю он набрал что-нибудь или нет. 11 брикс. Офигеть. Просто красота. Ну, на вкус терпимо. Сейчас еще один замерю. Может, здесь послаще. О, а вот здесь 14 брикс. В общем, только-только начинает набирать кондиции, но уже трескается. Середина сентября, причем лето было шикарное, осень шикарная. В обычный сезон он просто не наберет сахар. Он сейчас не хочет набирать при нормальном. Это Минская область, Пуховический район. Не хочет он набирать сахар, но значит он не для нас. Ну, для теплицы, да, возможно, но не для открытого грунта. Поэтому 100 раз подумайте, прежде чем садить дубовский розовый. В общем, взял ножничками, подрезал. Короче, от этой грозди осталась примерно половина. Здесь немножко получше. Короче, вот 4 грозди. И вот такая мисочка обрезков. И вот это гнилье. Кстати, запах гнили конкретный тут стоит. В общем, буду избавляться от этого сорта. Он меня вообще не устраивает. Я ему давал несколько лет шанс исправиться, но он не послушался. Короче, гамон ему. И осталось 1, 2, 3, 4, 5 гроздей еще. А вон там еще дальняя я не заметил. Надо еще ее проверить. В общем, неустойчивый он. Во-первых, не вызревает полностью. И абсолютно неустойчивый к треску. Абсолютно. Не хватает ему ни тепла, ни неустойчивости, ни выносливости, ничего. По вызреванию лозы в этом году все, в принципе, идет неплохо. Значит, если есть проблемы по вызреванию, значит, если лоза не набирает коричневый цвет, надо побыстрее, по максимуму разгрузить кусты от
гроздей. Ну и сделать чеканку. Кто не сделал, обязательно ее надо было сделать в середине августа. Я даже сделаю сейчас еще покороче немножечко, чтобы меньше сил тратилось на длиннющую лозу. Немножко их поукорачивал. Вот здесь до верхней проволоки, здесь вот по предпоследней проволоке немножко так прочикал. И вот у меня здесь Аркадия. У нее такой а-ля арка, а-ля свисающий прирост. Сейчас тоже вот здесь вот это все уберу. Ну, укорочу где-то до сих пор. Мне как бы эта лоза вся не нужна. И по болезням все идет неплохо. Ну и опять же, для вызревания лозы нужен калий. Ну, кто использует монофосфат калия. Фосфор это для сахаристости ягоды, а калий для вызревания лозы. Вот Аркадия у меня, кстати, лоза, видите? Коричневая, все неплохо. И несколько гроздей еще висит. Сегодня уже надо будет, наверное, остаток поснимать. Она когда перевисит, уже как бы... Ну, в прошлом году она уже была не очень. Хотя нет, она, по идее, должна быть еще слаще. Я ее обычно разгружал пораньше, чтобы вызревала лоза. Когда она стала взрослой, проблем с вызреванием лозы нет. Ну, если по листу, то до 120 грамм монофосфата на 10 литров воды это должно помочь. Можно полить под корень, я добавляю сернокислый калий. Последний раз я добавил 30 грамм, сегодня может еще 60. Дождей особо не было, вот один дождик недавно прошелся, поэтому земля у нас слишком не увлажнена. Но для вызревания лозы, конечно, земля, ну, дожди, они плохо влияют на вызревание лозы. У нас дождей почти не было, но вызревание лозы у некоторых кустов идет хорошо, у некоторых не очень. Ну, это молодняк, в принципе. Нельсон сегодня тоже поснимаю. Я уже ждал, когда ягода наберет полную кондицию. Ну вот, она уже все набрала. И уложил в горизонт. В горизонте лоза тоже должна лучше вызревать. Если холодно, то лучше еще накрыть спанбондом. Причем этот спанбонд спасет от заморозков первых. Если они ожидаются, то лучше накрыть спанбондом. Ну или если холодно, тоже лучше накрыть. Если тепло, в принципе, я думаю, так должно тоже сработать. На взрослых кустах, если не вызревает лоза, то я беру именно побеги, которые будут плодоносить в следующем году. Я их вот так вот горизонтально их укладываю, а остальные как бы, ну, мне остальные не важно. Там не будет черенков и бог с ним. Главное, чтобы на урожай было. Поэтому я выборочно беру и вот так вот укладываю их, подвязываю хоть как-нибудь в горизонт. Вот такая ситуация на сегодня. Это, кстати, у меня элегант. Он в этом году вообще сумасшедшие бомбы выдал. И только-только сейчас сахар набрал. Вот тоже надо его уже срезать. Осы начинают его активно подъедать. Ну, кожица немножко такая жестковатая, но он вкусный, нормальный. И с лозой, смотрите, проблем вообще нет. Но все равно он меня не очень устраивает. В плане не очень стабильный. Не всегда сахар нормально набирает. Один год наберет, второй год не наберет. Но в этом году вроде неплохо. Все, народ, на этом, наверное, видео закончу. Ставим лайк, подписываемся на канал. Всем удачи, пока.